Эффект данного средства объясняется тем, что лечебные вещества из сока имбиря постепенно всасываются сквозь слизистую щек и, минуя пищеварительный тракт, быстро попадают в системный кровоток. Нужно взять кусочек имбиря, очистить от кожуры и поместить в рот. Спустя час имбирь можно извлечь и выбросить. Такую процедуру нужно проводить несколько раз в день. Проверено на многих людях, кашель действительно исчезает у 8 из 10 человек. Также замечен лечебный эффект на горло, нос, десна и зубы. В общем, попробуйте и оставьте комментарий, какие у вас были результаты. Будьте здоровы, не болейте.